Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амши-Укшара. В Министерстве по репатриации Абхазии получили информацию от абхазской диаспоры в Иордании о том, что 28 октября в Иорданском Хашемитском королевстве грузинской черкесской благотворительной организации и грузинским посольством в Иордании совместно с адыгской диаспорой Иордании Адыга Хаса планируется провести культурный симпозиум. Как стало известно, в его рамках должна быть презентована поэма грузинского автора Давида Маградзе «Джакомо Понти», переведенная на абхазский, черкесский и осетинский языки. В связи с этим фактом Министерство по репатриации Абхазии сделало обращение, в котором в частности говорится: уважаемые представители абхазо-адыгской диаспоры в Иордании, просим вас не поддаваться провокационным действиям представителей Грузии, так как данное мероприятие направлено на раскол абхазо-адыгской диаспоры в Иордании. В этой ситуации необходимо проявить выдержку и принять мудрое решение – сохранить стабильность и спокойствие внутри черкесской и абхазо-абазинской общественности Иорданского Хашемитского королевства. По всей республике продолжаются работы в рамках российской инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию Абхазии, в том числе для улучшения качества подачи электроэнергии. На данный момент РУП «Черноморэнерго» проводит масштабные работы в Новом Афоне. Обо всем подробно в репортаже Алики Трапш. Уже много лет в Новом Афоне существует проблема подачи качественной бесперебойной электроэнергии. Для устранения этой давней проблемы в рамках инвестпрограммы Черноморэнерго проводит работы по установке новой линии электропередачи. Протяженность новой линии электропередачи порядка 3 километров. Она будет проходить от подстанции в селе Псырцха до подстанции рядом с Афонской школой, а затем кабельными линиями будет проложена в центральную часть города, где предполагается построить распределительный пункт и установить новые трансформаторы, что позволит стабилизировать напряжение в центральной части города. Цель новой линии – это закольцовка сетей Нового Афона. То есть при аварийной ситуации на одном из участков линии мы можем переходить на вновь построенные линии. Также она несет с собой цель – это увеличение мощностей, передаваемых в центральную часть Нового Афона, но и не только центральную часть, так как сети являются единственными, которые запитывают город Новый Афон. Старые линии электропередачи, обеспечивающие город электричеством в настоящее время, были построены еще в 60-е годы. Они полностью исчерпали свой эксплуатационный срок и находятся в крайне обветшалом состоянии. Жители Нового Афона часто сталкиваются каждую зиму с частыми отключениями электроэнергии. И центральная часть Нового Афона у нас на текущий момент времени не имеет развития по электроэнергетике без новой линии. То есть все построенные вновь созданные объекты, они не могут подключиться к нашей сети. Сейчас специалисты Черноморэнерго занимаются разбивкой одного из участков трассы воздушных линий в районе госдачи в Новом Афоне. Здесь уже установлено порядка 10 железобетонных опор. Новая линия электропередачи будет проходить в двухцепном исполнении и соответствовать всем требованиям и нормам. Старая линия, конечно, она будет работать, находиться в рабочем состоянии. Основные нагрузки, конечно, переведем на новые линии. Старая будет линия находиться в резервном режиме, но мы ее будем реконструировать. Новая линия электропередачи в Новом Афоне будет построена и сдана в эксплуатацию до конца текущего года. Алика Трапш, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. С 21 по 23 октября в инновационном центре Сколково проходил Московский международный форум «Открытые инновации», в работе которого приняла участие делегация Госинвестагентства Абхазии. Основные цели форума – развитие новейших технологий и международного сотрудничества в сфере инноваций. Как отметила заместитель директора Госинвестагентства Инга Адлиба, вошедшая в делегацию, мировой опыт использования представленных на форуме технологий является бесценным, и некоторые из них можно применить и в Абхазии, масштабируя их под наши условия и нужды, и при этом избежать неблагоприятных последствий и затрат большого количества времени. В республике завершилась неделя абхазского языка. Прививая детям любовь к родному языку, воспитывая их в духе Апсуара, традиционно во всех школах республики было проведено немало внеклассных мероприятий, разных конкурсов на абхазском языке. Наша съемочная группа побывала в 5-й Ткварчалской средней школе. Репортаж Сарии Кварцхелия.
Неделя абхазского языка проводится в средних образовательных заведениях республики с целью популяризации родного языка в среде школьников. В рамках мероприятий во всех школах проводились классные часы на тему отношения к родному языку и проблемы его распространения. Школьники участвовали в различных конкурсах на лучшее чтение стихов, знание грамматики и литературы. В Ткорчальской 5-й абхазской школе дети подошли к подготовке и участию в неделе абхазского языка очень ответственно. А в день нашего приезда с большим удовольствием показывали музыкальные номера, сценки, миниатюры по произведениям абхазских писателей. Нужно отметить, что в данной школе было еще одно не менее интересное мероприятие – праздник осени. Абхазы издревле славятся своим гостеприимством. Это еще раз подтвердили и педагогический состав, и учащиеся Ткорчальской 5-й школы. Был накрыт красивый национальный стол, а блюда могли попробовать все желающие. Кроме того, здесь можно было увидеть предметы абхазского быта. Учитель Ткорчальской 5-й школы Тина Шоу отметила, что абхазский язык считается сложным для изучения, но для того, кто его постиг, открывается уникальная возможность выразить бесчисленные оттенки чувств и образов. Все присутствующие с большим удовольствием слушали выступления школьников, а главным гостем на данном мероприятии был большой друг Абхазии Аргунов Олег, который, кроме того, оказал спонсорскую помощь для ремонта данной школы. Нас объединяет не только эта школа, но и мои корни, и, конечно же, тяжелые годы войны Абхазии. Для нас это была боль, и, конечно же, весь народ наш встал на защиту Абхазии. И если сегодня рассказывать, как это все было, это получится огромная книга и достойная, потому что все, как те, которые здесь, и те люди, которые в Хабирском районе, и Карачаево-Черкесии, все проявляли героизм для того, чтобы сегодняшнее государство, которое, я вижу, вы цените и любите, чтобы оно состоялось. Олег Аргунов – участник Отечественной войны народа Абхазии, доброволец из Карачаева-Черкесии. Во время войны он провел немало времени в Ткорчале. Именно поэтому ему дороги воспоминания об этом городе. Исполняющий обязанности министра образования и науки Адгур Какоба поблагодарил Олега Аргунова за оказанное внимание и вручил ему памятную монету и благодарственное письмо. Язык наш родной и наше богатство не было бы, если бы наши братья, вы в том числе, не стали бы рядом с нами и не приблизили бы победу, то этого всего не было бы. За это вам огромное спасибо. В конце встречи не обошлось без сюрпризов. Олег Аргунов подарил школе телевизор и пожелал всем ученикам успехов в учебе, а дети порадовали его очередным красочным выступлением. Сария Гварацхеля, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. 26 октября герою Абхазии Астамуру Сангуле, погибшему во время Отечественной войны народа Абхазии, исполнилось бы 51 год. 8-й В-класс 10-й средней школы, носящий имя Астамура Сангуля, и представители движения «Матери Абхазии за мир и социальную справедливость» побывали на его могиле и почтили память героя. Вместе со своим классным руководителем и представителями движения «Матери Абхазии» школьники посетили несколько памятных мест в Ишере. Сначала дети возложили цветы к мемориалу первого президента Республики Абхазия Владислава Ардзенба. Затем почтили память бойца Астамура Сангулия, имя которого носит их класс. Дети возложили цветы к его могиле и прочитали стихи, посвященные войне. Аԥсынтәыла иҩыршеит наҟ-ааҟ, агәылшьапқәа ирҿыҵакуп Аҟәа, иахыхуп уи аԥсуа бираҟ, иаҳцәыӡуа ҳзымдыруа ҳаҟам.
иудыруа закулаҩ, ҳарҭ убаауеит, ишуаҳамҭо ҳақалақь шкәакәа, башаӡа убраҟа убираҟ шәыршәыруеит, изалшом Аҟәа ҳамгакәа. Амра гылеит ишеишеиуа, асы икажьызҭгьы ӡыҭит, нагӡара акәзааит, шәашәа иааиуа, жәангәашә ԥхьара аанартит. Но боль матери никогда не утихнет, сколько бы ни было, до самого такого вот конца. То, что он погиб героически на самой высокой ноте, отдав свою жизнь, молодую жизнь, беззаветно преданный, беззаветно любящий страну, семью. Он защищал свой народ, защищал свою землю, защищал свободу. Затем школьники посетили Эшерский музей боевой славы. Большинство ребят оказались здесь впервые. Они с большим интересом рассматривали экспонаты и слушали рассказы о событиях войны и историях эшерских бойцов. Ара Ешыра абыршара аӡы ацҳа шықәсны шааит Гәымсҭа. Абра акәын афронт иахьацәаҳәаз ахәыҷқәа. Агьи аганышҟа игылан Аҟәа аганахь ақырҭқәа, арахь ҳара аԥсуа аган гылан. А фильм об Астамуре Сангуле дети посмотрели с особым волнением. Астамур Сангулия был одним из бойцов Афона-Эшерского батальона. Прямо перед войной он получил диплом агронома, строил дом в родном селе Эшера, собирался жениться. Было много планов, которые внезапно оборвала война. Астамур погиб во время боев на горе Ахбюк, не дожив до своего 25-летия. Мы не должны забывать о таких героях, как Астамур Сангулия, сложивших свои головы за свободу и независимость Абхазии. Наш долг – передавать память о них из поколения в поколение. Эсма Гуланзе, Инала Гухава, Абхазское телевидение. С 29 октября по 2 ноября Министерство образования и науки при поддержке Министерства обороны проводит 15-ю юбилейную республиканскую военно-спортивную игру «Аяйра» среди старшеклассников общеобразовательных школ Абхазии. В программу соревнований входят разборка и сборка автомата, стрельба из автомата, бег на различные дистанции, подтягивание на перекладине, перетягивание каната, стрельба из лука, строевая подготовка и комбинированная эстафета. В мероприятии примут участие все сборные команды городов и районов Абхазии. И о погоде. По сообщению гидрометцентра, в Абхазии ожидается переменная облачность. Местами возможен слабый дождь. В воскресенье без осадков. Температура воздуха ночью 8-13, днем 18-23 градуса. Температура морской воды 20 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.